Итак, всем привет. Сейчас расскажу, понравился мне этот фильм или нет. Вот такая вот заставочка у него оценивается вот на такие баллы. Я бы его оценил на 5 баллов. Почему? Потому что там нету напряженных моментов. Хоть и написано, что это триллер, там, то есть появляются люди, но нету таких вот так вот резко, хоп, тук, и что-то кому-нибудь что-то убили, отрезали или испугали. Такого нету. Фильм идет плавненько, кого-то что-то сделали, все плавненько, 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 поэтому мне не понравилось. Сюжет довольно очень тоже какой-то не такой уж интересный, и нету глубокого смысла вот этого всего фильма. Оцениваю всего на 5, больше смотреть такой бы я не стал, а картинка на самом деле интересная. Всем удачи и пока, ставьте лайк.